покажу я сейчас одну такую местную особенность, природную. Задул у нас ветер, и вот 2 дня уже дует себе и дует. Такой, ну, скажем так, помощник в сборе урожая. Ветрами средненькими тут никого не удивишь, но бывают и такие, более напористые, чем средненькие. Начнем с огорода. Ветер сегодня рвет, все пооторвал, все это валялось, я уже привязал виноград. А слива вот первый год плодоносит. Видите, вот ягодки, какие сливы осталось. Но ветер все пооборвал практически. А яблонька, она тоже. Первый год у нас, мы же маленькими саженцами садили. Получается нынче раз, два, три, 4, 5. Ну, яблочек 6, дай бог, будет. Ну, а сливу, конечно, жалко, у нас тоже она. Первый год только появились плоды. Вот так вот навалило у нас сливы. И вот так выглядит у нас виноградик. Смотрите как. Ну, а это дерево персиковое, оно выдержало у нас. Внизу ни одного персика не видно. Короче, посмотрим, что нынче получится. Черешня вот тоже, по сути, первый год только начинает плодоносить. В прошлом году у нас было 10 или 15 ягодок. А нынче-то уже 100-1,5. Но это молодое дерево, да? И вот тоже попадала часть. Смотрите, как оно растет из этого, прямо из ствола. А вот персики, в принципе, ветром держатся они. Тоже второй год. В прошлом году здесь было 30 штук. Красивые и красивые. А нынче, смотрите, они какие-то небольшие вот. Но уже практически дерево усыпано ими. Но ветром их не оторвало. На велосипеде вот отъехал маленько от дома. Смотрите, здесь тоже вот грецкий орех. Наломало его здесь. Сколько вот на полу лежит всего. Сейчас пойдем посмотрим, к вишне подойдем. На полу ее тут тоже ветром. Вкусная ягода уже, кстати, спелая. И вот смотрите, сколько ее здесь. Ветки прямо до земли свисают. И вот они на земле валяются тоже. Да, понароняло. Ветер какой-то сумасшедший вообще. Самый лучший компот из вишни. Клубника и вишня. Так, это у нас алыча вроде, что ли? Бесспорно, что поля тут, ну, очень красивые. И причем независимо от культуры. И вот чем они не море? Сейчас покажу волны, рябь и течение. Для этого немножко прокатимся. В общем, ветер второй день прямо бушует. Такого не было еще. Сдувает практически. Убирают с дороги деревья. А, ну правильно, дерево большое. Он еще 2 сломало дерево. А я приехал сюда специально вот эти вот волны снять. Вот видите, как переливаются волны, прилив такой идет. От рожь или пшеница здесь посеяна.
Надеюсь, у меня там мотоцикл не сдует. Здесь еще хорошо, что ходишь и... Вот за 3 года сколько лажу по этим зарослям в траве, ни одного клеща не видел. Собаки ловят клещей, а от человека не слышал. Во всяком случае, не видел вживую такого, чтобы... Так, мне нужно вон туда пройти, да? Тут еще и вишенка растет. Точнее, черешня. С ног меня пока не валит. Вот это я сейчас на субсех смотрю. Анапская справа, а Анапа прямо по курсу.